Тронулся, кормилец. Нифига прет, нормально, да? Так что нам еще надо будет успевать сваливать отсюда, пока бедюжок не перетопило. На YouTube попрешь? Не тарасит, нифига, смотри, не пихает, да, сюда, на берег. Вообще без воды пиздует. Заебись, разогнался. Ага. Надо тоже разгоняться, чтобы бедюжок пока не утопило. Но. Да ты что там 3 метра хуже, ты чего, Костян? Ты такие вещи не говори, он с утра идет, ёпта, воды вообще ноль. Только мост маленький затопило, ёпта, заебись. Как всегда, ну. Ямку тоже мою, хорошо натеру. Где? Ага, нифига. Так Вася гнилой, это моя яма. Через Енисей флаг ёб сморкнуло. Да, там еще закатает нафиг. Конечно. Смотри, смотри, как буровит, блядь. Тунгуска вон целая вся стоит. Ну. Да тунгуска, если даст, надо, да. Ну. Да даст-то, даст, один фиг. Что ты думаешь, так и останется, что ли? Да он и по сухому хули, он скис, ёпта. Там же этот бутерброд, нахуй. Да. Вода, лед, снег, вода, лед, снег, нахуй. Считай, сколько раз его топило зимой? До хрена. Не успели прилететь, уже все. Прикинь, нахуй, уже на гнездах сидел. Уже сношается она. Махом. Че за фигня? Че так рано-то все это нынче все, блин? Да рано, ладно, нахуй. Где это? Вся утка уйдет Енисеем, да? Вся опять, нахуй. Так оно или заморозит опять потом все. Все, видишь, заморозит. Обычное явление. Ты так вчера ходил на праздник? Что, чайки? Да, ходили. Гуси? Гуси. Лепеди. Гуси. Лебеди, ёпта, Костя. Чё? Лебеди. Эти, которые ты видел-то, помнишь, длинными ногами? А, точно, точно. Нет. Блин, да на бинокль глянь. Нет, обыкновенный лебедь, ты чё? Да? Ну. И чё ты думаешь, клевать будет? А? Думаешь, клевать будет? А хуй его знать. Налим уже в бедюжок, наверное, зашкерился, но. Надо было, Володь, до бедюжка идти, а там хуй на боржу залезешь, да? Да там, наверное, на молотило, нахуй, хуй пролезет. Здесь, мне кажется, не рыбалить, нахуй. Днем вставал, Середка. Середка хуярила, нахуй. А, вечером пойдем. А ведь... А вечером хули север развернет. Ну, какой гусь к черту, на? Ночью морозит. Да? Ну. До скольки? До 3, 3, 5. 5 там было. Лыжи-то подальше оставь, ебать, зальет, нахуй. Сейчас выходили, там через Тунгуску тоже мужики попиздили на ту сторону. Но. Не боятся, похуй. Идут, но похеру. Та-то шальная, блядь, как даст, нахуй, и хрен куда ты спасешься, на. Ой, та-то вообще шальная, не время. Тунгуска-то будет стоять долго. Вода, да, там в горах холодно еще. Но... А быка-то что там? Быка там сидит. А так они где, на острове сидят? Где-то там у этого, у Лефтерия, где-то балок там. Ну. На-на-на. Вот они в его балке сидят. Договорился он с ним. Потому что я их тогда, когда этот, еще стоял, я их видел, страт у них стоит нахуй. На выходе вот сухого шара, нахуй. Ну, там где-то должен быть. А свидать их, нахуй, что они ходят там, нахуй. Чё, дяво, клюет? Да. Клюет? Да. Чё, съебан, сука. Кристин. Ёбло мешки таскает. Смотри, лежит пофиг. Поебать ему нахуй, он у себя дома, блядь. Маманя, может, где посмотрит, дом на свой, бывший нам. Где мы жили? Здесь мы жили.
Да, вот туда. Домик этот заебал. А потому что в нем этого центрального отопления не было. И он выжил. Не сгнил. Там свое отопление. Кирпичное озеро. Да. Раньше на плотах тут катались. Маленькие были. Лес дремучий нам. Раньше вообще ни кустика не было. Бедюжок заливает.